Говорит, что так вот, именно вот так принудительно порядке. Правильно. Или вечер. Нет, ну не, я говорю, не вопрос, это же такое дело. Но собираться нужно и решать те вопросы, которые на нас как бы рада возложила. Мы же этого не делаем. Ну и что? Ну я формулирую то свое предложение. Обратиться к депутатской фракции, бюд, батькевщина, ну, батькевщина, ну, да, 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 я прошу прощения, батькевщина, это -э, звать э -э, депутата Лепетуна из, из членов комиссии э -э, нашей и, э -э, ну, то есть сделать ротацию. Yeah. замену. Сделать ротацию. Будет все. Это не такая большая проблема. Это не такая большая проблема. Кто за это? Ну, если можно открутить в этом порядке обсуждения, он же у нас клин света не, не сошел. но... Абсолютно правильно. Я тогда уже говорил языком цифры. Давайте посмотрим цифры, какие у нас есть по комиссии. Когда комиссии состоялись, сколько человек пропустил? Один, второй, третий. Вот, ну, и ваша была инициатива в самом начале. Если комиссия не состоялась, проводите регистрацию, кто явился, то не... есть. есть оно все. Есть? Тоже можем посмотреть эти цифры. Я сам Вот, А э, если мы посмотрим эти цифры, то там уже бывает совсем картинка будет. К тому же хотелось бы сказать, что с начала шестого созыва и работы этой комиссии был чуть-чуть другой состав, сколько обращений не было, неоднократно обращений, к одному голове фракции обращения были, на которые реакция была, я не говорю за Батьковщину, я говорю за другие фракции, реакция была, не будем говорить какая, все понимают мягко говоря, наплевательское наше... отношение к обращению к нашей комиссии. Нет, давайте Поскольку. тогда просто даже по-другому. Вот я, я посмотрел, давайте по всем комиссиям пройдемся, если это полномочия нашей комиссии. Но это полномочия нашей комиссии. И, вот, например, и... Вегера, 5 из такого? 7 пропущено. Гордиенко, Прохода, 4 из 5 пропущено. Мотричка, Хоруженко, 8 и 6 из 10, соответственно, пропущено. Э -э Савченко, кто это такой. Ну, ну уже знаешь, да, Знаешь, да. Ну это ладно. Вот, ну репету. В Америку Гончаренко, Татьяна Петровна, братушка Илья <сосе> Васильевич, ну тут понятно. Гончаренко 4 из 5 пропущено. Власов Александр Травмович, 13 из 20 пропущено. Колдовский 13 из 20 пропущено. Давайте по всем комиссиям туда и разошлем да, по фракциям. Ну, так давайте тогда э, примем в общем, не касаясь нашей комиссии, а примем в общем. Э, давайте так. Давайте в общем. Вот, э, э, формулируем тогда таким образом. Обратиться. Головам комиссии. Головам э, комиссии, фракции, головам. Головам фракции головам комиссии мы предоставим эту информацию, которая у нас есть. Головам фракции для того, чтобы э, э, сделали ротацию по комиссиям, не только по нашей, а по, по всем. По всем комиссиям, потому что я считаю. Я считаю, что если человек не заинтересован в работе, допустим, в определенной комиссии, может у него это профиль какой-то другой, может он работать будет, допустим, в комиссии по медицине с большей отдачей. Я Понимаете? понимаю, что мы провели разъяснительную работу. Если Давай, человек, формулируй. Да, да, сам захочет, например, да. он скажет, ну вот, может, а может репетура скажет, что действительно у него какие-то есть, и я пойду с удовольствием туда. Комиссия будет по земле. определяться. Понятно. Комиссия по земле. Да, по, по земле все пойдут. Ну да. Так, не все. Я тоже не Давай, прочитай, пожалуйста. Зовут из Довули в фракции, наверное, та группа. Фракция, та группа. Да, группа. з рекомендацією провести роз'яснювану роботу та вже під'явив у заході щодо дотримання в крафт на засідання постійної комісії та сесії Смілського міського ради. разі що не... не... пропозиції щодо ротації депутати. Де де По комісії, а по отділке на пленарне засідання. То же самое, саме, саме, саме ключей. Да. Так може якось на сайте уже люди. Воно буде отримано. По-перше, у нас тепер всі ж рішення постійних комісій оприлюднені на сайті. Всі, всі протоколи, всіх всіх постійних да, комісій. Да, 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 а по-друге, у нас на вересень місяць вноситься проєкт рішення про зі перевиконання роботи Сумської міської ради за перше півріччя. Це ж воно і буде оприлюднено. Воно буде оприлюднено відповідним чином. Так, хто за такое рішення, прошу проголосувати. Хто за? То проти, хто видержався і не Так, і у нас останній питання. Також, Також всім розіслала на електронні адресі. Хочу визначити, що я включила до плану роботи лише ті питання, які ви повинні розглядати стовідсотково в ті терміни, які передбачені положенням про постійні комісії. Значить, я прошу прощення. Смотрели планы? Есть у кого-то какие-то предложения? Дополнение? Я понял. Человек больше знает. Выключено то, что написано. Да, то, что в компетенцию комиссии входит. Ну, дай Бог, хочешь это разглянуть, а еще меньше вот это надо уже занавто. Да. да. Ну, тогда есть предложение принять. Так, кто за, кто против, кто воздержался. За И нам поступила сейчас перед самой, э, самым заседанием комиссии информация. Я ее зачитывать не буду. Я ее зачитывать не буду. Я все всем сканировала, всем сбросила, все читала, про долю умничестве. То, что мы Да, то, что мы спросили по этим заречному, Капакарскому, в этом Такие виды поведения вас устраивают или не устраивают? Устраивают, но теперь же надо... Теперь что надо? Например? Ну, дальше... Ну, я читал нормально. Теперь надо, чтобы вместе с управлением подготовить сколько, чтобы на следующий год запланировать бюджет, а или не выделить. Это уже так, как мы им обещали. Формулируй. Формулируй. Пожалуйста. Свое предложение нужно сформулировать. Значит, я там брал. Значит, вот это сначала принято До Давидом. Это раз. Второе. Значит, э -э, принято решение. Э, -э комиссии с до комиссии планово-бюджетной э и до санкт Рады. Так, секундочку, сейчас. Учитыв, учитывать предложение, учитывать предложение этого самого, учитывать предложение заречной Кабаковской э администрации в бюджете. Учитывать предложение ее в бюджете. Да, при формировании. При формировании на наступный. На, на, на да. да. Света, зачитай, пожалуйста. У нас как бы рекомендовать, рекомендовать по бюджетной комиссии враховать всю э, информацию при формировании бюджета вместо суммы на 2013 год. Устраивает? Что за такое бюджет? Что? что? Еще сейчас, ну, может быть, такое, что на плановый бюджетный, там же несколько. Объект. То есть они могут, может, пусть параллельно. Мы только рекомендуем да, учитывать. А да. да, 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 Даже да. планово-бюджетная может рекомендовать на сессию. Да. Понимаешь? А сессия тогда уже этот принимает. Принимает или не принимает? Тут уже другой вопрос. Мы... Вот я... я немножко там не совсем ну, помню этот вопрос. Это имеется в виду... У них, они где-то в программах есть, да, эти вот, э, у жюри, у бача, них да, да, есть какие-то программы да, и люди готовы финансовые Софинансирование, со финансирование, а, да. Я, я вот вас финансирую Так, ну, в принципе, вы поняли, да? Ну, тогда давайте я еще раз говорю. Света, принятая на информация информацию и э, далее рекомендовать плановую бюджетный да, и, наверное, и сессии в Сумской и Лесской Рады. Я так думаю. Я так думаю. Да. Прочитай, пожалуйста, полностью все формулировочки. Ну, Что-то осталось. информацию не до уважаемого. Рекомендовать постельный баллон комиссии. Да, сессии Процессии мисс сумского мисску. У мы можем рекомендовать? Я. А мы можем ей рекомендовать. Вот как раз у нас такое право есть. Как довести до идеала? Процессии сумского и меньше тоже Ну да, наверное, в принципе даже в сумском мисску мы да. Да. Скорее всего. Рекомендувати рекомендую постей план комісії та там голові главное Суму, врахувати цю інформацію при формуванні бюджету міста сумму на 2014 рік. Хто за? Против. Воздержавшихся. Колеги, у мене ще просьба все-таки ми перенесли розгляд питання, Ну нам ще займет буквально одну минуту протокольно проголосувати, з вашого согласия. Питання по системі рада. Задати питання. Питання таке, хто є виробником, його вартість, вартість цього програмного забезпечення і обладнання всього, чи є ліцензія на розроблення програмного забезпечення у відповідної організації розробника чи виробника, сертифікат на це програмне забезпечення, документація користувача, вона має бути у нас разом, що ми користувачі, і хто проводить встановлення, наладку і пуск цього програмного забезпечення і всієї системи ради. Прошу э, поставити це питання на голосування, витримувати, э, задати ці питання відповідному відділу, це, я так розумію, інформаційно-аналітичне інформаційно да, управління інформаційно-аналітичної роботи. І треба з цим щось розбиратися. А на наступній комісії будемо вже отримувати інформацію. А я, что дурак, должен выполнять то, что придумал исполком, который... она не повизировала за доручение волонтерца ни с одним из структурных подразделов, а мы не будем давать правовой центр. Да, конечно, надо дать правовой центр. Я знаю, какая она была изначально. Совсем негативная. Олег, я извиняюсь, мы как-то уже перешли к обсуждению этого вопроса. Вы же порядок ну, Мы включили его. Включили. Давайте как-то <соединя> ну, вот, подготовимся и обсудим ты? на ну, этом да, же заседании. Абсолютно, абсолютно правильно. Да, оценки, да. Решение, вот, да, да. его э, законодательной да. А саме постанови Кабинета Министров та закону Украины. Абсолютно правильно. Значит, э, за включение 2 дня да, мы, да, мы проголосовали. Вы, теперь у меня, уважаемые члены комиссии, к вам предложение. Значит, э, только что сейчас -то э, выступали земельное управление, поэтому было э, э, да, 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 не да, только. Вот сейчас вот у нас под третьим пульсом да, есть такой вопрос. Позволь да, меня третьего ресурса 2012 года. Э, начальника управления и науки и Сумской міської рады до щодо надання разъяснений по выконанию решений Сумской міської рады 29.09.2010 року. Давайте мы отпустим сейчас зам начальника земельного управления, он попросил говорит, это 5 минут разъяснительной работы, mm -hmm. и мы просто мы сделаем как бы ротацию вопросов. Этот вопрос рассмотрим первым. Mm -hmm. Кто за? Кто против? Воздержавшись. Иди Пожалуйста. Трасурин. Приглашайте. Значит, школа или управление образованием? Продает на территории школы то ли теплицы, то ли тир, в общем, недвижимость, помещение, недвижимость. Это трищий склад, согласно Земельного кодекса, статья 120, -а, обращается передать ему соответствующую земельную делянку в аренду. При этом на эту всю школьную территорию имеется государственный акт пассивного на школу земельный кодекс предусматривает надання годы, в данном случае користовача, как школы, в директора, на вылучение соответствующей части этой делянки, которая нужна для обслуживания этой недвижимости. Вот и вопрос уберется, о чем мы должны давать такую То есть земля сейчас чистится за школу, а помещение, которое на ней находится, чистится другим юридическим лицом. Ну, в новом смысле. Если бы они не были иссвобождения землевы податка, они бы платили бы за землю, но пользовался чужой человеком. Что, кстати, происходит сейчас? Они пользуются. Это понятно. Это можно даже не объяснить. Они пользуются помещением, а за землю не платят. А за землю не платят, потому что они хотят это здание. Ну, хотят, уже дозволил им на разрубку проекта дам. И все упрелось о а том, что они проект сделали, выложить землю, выучить эту земельную делянку. Назвок. Только нужна сгода письменная. Материально, кстати, еще и посвечена так земельная И Ее нет. И мы проект земельный не можем утвердить. Можем а, сказать, сколько нашла... а сколько а... площадь склада, и сколько они разработают. Да там не склад, там то ли теплица не Сколько? Ну сколько архитектор дал по нормам, я уже не помню. Не нет, так это шла. Динамо, динам, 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 не Нет, я не помню. помню, это важно. <coughs> Помнить надо. Если площадь... Ну, естественно, площадь земельной делянки, конечно, больше, чем помещения. Ну, подъезды, выезды. Ну, не сразу Но это же не им отдается, это дается, Барин, э, так сказать. Барин, это это земельным проектом сделано, который, который утверждает, вот, утверждает комиссия в составе архитектора, держкам Зена, Санстанция. Управление культурно-исполнительной Конечно А мы на основании него не можем в аренду передать На основании вины не можем затвердить и передать в аренду Они разработали такую-то площадь Такую-то с державного акта, школы надо было, такой же площадь точно Шановные коллеги, я читал этот лист Когда готовился до комиссии Когда пришел в первые числа. Значить, Виходить так, що в 2008 чи 2009 році це товариство набуло право власності на земельну ділянку. Розпочало процедуру на земельну на земельну ділянку, на, ну, право власності, на майну, так, там, якесь між Значить, А <кій> пізніше після цього. В швидкому якомусь авральному режимі як завжди, ви пам'ятаєте, ми ще з 7-го року почали всім дошкільним закладам, школам розробляти, всім відводити землю. Да. І ця шкода, так, кошти виділялися з міського бюджету. І, мабуть, швиденько освоїти кошти, проєктна організація якась розробила проєкт для школи, проєкт землевідводу. По факту, по, факту по, по діючому забору, який для всіх школ, скажімо, прямо для всіх дитсадків так робилося, по факту, як забор стоїть, так і зробили. І ніхто не питав, чи є право власності там, чи немає. Це ну, не звертали увагу, все, роботу виконали, кошти освоїли, все. Виходить колізія. З іншого боку, люди з'явилися, вони в 10 му році отримали там, чи якому рішення про надання згоди, все вони розробили вже. десь якоюсь мірою є і вина міської ради чи її структурних підрозділів. Чому я так кажу? Тому що, за моєю інформацією, проєкт розробляло комунальне підприємство Сумської міської ради, проєкт землеустрою. Тобто, ну, прошльопало, є таке. Треба це визнати. Ну, десь там оно было задіяно, я уже трошки занимался. Значит, с другой стороны, есть субъект господарювания, который хочет отвести землю, имеет на это право, согласно земельного кодекса, и хочет вплачивать за землю там трошки выходит конфликт интересов из этой школы. Чи выставить им земли, для... сколько там они хотят подвести. С этим нужно разбираться, ехать в кадастр. Я прошу, отключите телефоны и... на беззвучный режим. Поставьте, ехать в кадастр и, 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 и так другое Ну, чтобы всем было. И школе достаточно было э, залишено земельные делянки. Там э, мои ноты не велико, а что-то доставить. вот, там именно много земли треба. А школе, возможно, как вариант, э, Прилегли якусь територію вирізати, і я думаю, що можна провести переговори у приватному порядку з суб'єктами, щоб вони там чи забор перенесли своїм коштом, чи що там. Я думаю, вони домовляться як сусіди. Тому треба це питання, я думаю, доручити комусь членів комісії, опрацювати, вивчити спільно, тим більше, що земельна комісія ще не розглядала, там звернення було на нашу комісію на земельну. Вот спільно земельної комісії, земельним управлением вычеты питания, я думаю, что до наступної комиссии мы уже буде готовы кес решение. Секундочку. Секундочку. Там выскую и на земельной комиссии. А то есть не рассматривался? еще не дошло, у них у меня там такие пачки. Ну тут э, в комплексе два вопроса. Тут на самом деле два вопроса в комплексе. Первое. Значит, э, естественно, если... Э, любой субъект предпринимательской деятельности купил э, какой-то объект, э, то под ним нужно отводить землю. Другое дело, в каком размере эту землю отводить. В каком размере э, эту землю отводить. И еще, э, все-таки, как бы, территория школы, это есть территория школы, это подрастающее поколение, которое мы в любом случае должны нести какую-то ответственность за воспитание. Поэтому э, хватит ли им того размера земельного участка, который остается у них под школой. Вот два вопроса, те, которые надо оба увязать в комплексе. Поэтому может быть это предложение хорошее. Значит, на данный момент я предлагаю перенести этот вопрос. Значит кто из представителей комиссии сможет в этом направлении поработать, для того чтобы разобраться и на следующую комиссию вместе с земельным управлением и с решением комиссии по земле доложить на нашу комиссию. С кого есть желание секундочку, для того чтобы сказать я могу все что угодно. А будет ли работать человек? У кого есть желание, тот должен э, просто проявить инициативу и отработать, и доложить комиссии не так, как вот сейчас вот доложено, а так доложить, чтобы это действительно было в всем комплексе и уже со своими предложениями. Есть желающие? Если нет, тогда поручаем это секретарю Бургуте. Он уже разбирался. Сказал нас. Он уже разбирался, значит разбирался. Кто за такое предложение? Прошу проголосовать. Кто против? Кто воздержался? Единовод. А, Гурбека воздержался. Прошу прощения. Значит, э -э на следующее заседание комиссии полностью оформлены э как бы наглядные э документы, те, которые, и свои предложения, свое линии для того, чтобы можно было доложить вместе с земельным если есть графические материалы, если, если это самое нужно, нужно встретиться с директором. Школы. Если есть там какие-то там противоречия, нужно заслушать директора школы. Нужно встретиться с этими частными предпринимателями, которые купили, то есть этот участок, ну, не участок, а это имущество. И в дальнейшем тогда разобраться. Разобраться, что все-таки в итоге там будет получаться. Все. все, если вопросов нет, до я так. <связывая> так, Света, пожалуйста. Э, скажи мне, кто из тех э, людей, которые приглашены на комиссию? не явился для надания информации. Все есть, только не в этом кабинете. И дама пришла, и отцов пришла, и таранец пришла. То есть все на месте, да? да. Хорошо. Значит, а теперь давайте начнем, потому что у нас еще одно управление здесь есть, которое нужно, чтобы оно работало для нас. В основном, я...